Так, здесь у нас это правая. Так, сейчас проверим герметичность прямо так, как есть. Без всяких там. Так, здесь 0 первый цилиндр. То есть мы считаем там четвертый, это вот от начала до конца. Первый цилиндр 0. Вообще 0. Второй цилиндр. Рабочий. Третий. Рабочий. Сейчас смотрим выхлоп. Первый рабочий. Второй рабочий. Третий нет. Так, ну вот на правой ГБЦ тут вроде как видно. Ну, опять же, это не точно. Сейчас мы посмотрим. Вот тут какие-то есть следы. То есть сейчас мы посмотрим все, и все будет понятно. Пуск вообще не вытаскивается. Так, сейчас смотрим. Давайте сначала выхлоп вытащим. Если... Так. Так. Здесь по-любому надо обрабатывать все, потому что здесь у нас состояние не очень. Так, вот здесь клапана заклинившие, вот эти вытаскиваются. Так, смотрим. Так, ну вот эти клапана, с ними явно есть проблема. Сейчас мы это все посмотрим. Обкатаем их на призме, и будет понятно. Вот здесь они. Потому что после замены ремня ГРМ застучали, грохот стоял со слов. То есть сейчас мы проверим на искривление клапана. Так, вставляем первый клапан, который у нас был подклинивший. Смотрим, вот этот клапан кривой конкретно. Даже если сюда вот посмотреть, вот на индикатор, вот сюда вот, видно на полкилометра. Вот. Даже на стрелку тут так видно, что этот клапан, все, он кривой. Второй клапан. То же самое. Кривой. То есть этим клапанам досталось. Остальные клапана, по крайней мере третий в порядке. Четвертый биение есть, но возможно, но это биение поправится. Здесь в порядке. Здесь у нас в порядке. Так, сейчас смотрим выхлоп. Так, выпуск нормально. Нормальный.
Вот клапана подгоревшие, грубо говоря, вовремя их все отлично. Так, все отлично. Значит, сейчас у нас разбираем, почему загрохотало. Когда поршень ткнул при обрыве ГРМ, поршень уткнулся в клапана, два клапана загибаются. И здесь, когда клапан загибается, он, соответственно, вылазит больше. Здесь становится очень большой зазор. Здесь система регулировки идет механическая именно на впуске, гидрокомпенсаторы идут на выпуске. То есть, если бы здесь был гидрокомпенсатор стоял, скорее всего, он бы компенсировал вот этот изгиб, то есть она бы затроила бы туда-сюда, но соответственно, стука бы, возможно, не было. В данный момент, то есть это механически, то есть тут сразу появился большой зазор. И поэтому, поменяв ремень ГРМ, был стук. И, то есть, просадка по компрессии, тут понятно, что не только в этом цилиндре, даже везде. Ну, вот они все полуживые, грубо говоря. Сейчас все сделаем, сейчас все обслужится, когда... Сейчас мы измерим здесь размеры клапанов, размеры направляющих втулок, высчитаем зазор, который здесь есть, который предусмотрен заводом-изготовителем. Соответственно, посмотрим, надо менять или нет. Тут все надо чистить, приводить в порядок, чтобы она была просто вся в идеале. Ну, по крайней мере, косяк вот он есть. Косяк есть, значит, необходимо будет пока два клапана. Ну, желательно, конечно, клапана. Не дубли, а оригинальные клапана. То есть на этот счет мы еще поговорим. Даже если будет дубли, все равно мы проверяем клапана по стержням, проверяем по длине, проверяем по биению. То есть тут уже по-любому этот будет проверяться. И еще вот сейчас момент. Так, ну и здесь еще плюс ко всему, вот газовый стык, колечко. Еще немного, и оно бы прогорело. Вот прямо продавлено очень сильно продавлено. Прямо очень сильно. На той ГБЦ такого нету. На левой, вот на правой прям. Так, значит, вот сейчас сюда все размеры выписали. Можно посмотреть. ГБЦ практически в идеальном состоянии. От 2 до 5 соток зазор. Здесь максимум 10, то есть 6 везде. По выхлопу так же, как и на левой. Все точно так же. 7, в районе 7, 8 до 15 соток. Тут просто идеальное состояние. Сняли ее не зря, получается. То есть есть косяк по клапанам. Гнутые два клапана. Либо она прогорела бы прямо вот-вот бы прогорела, загазила бы. Так, следующий момент. По направляшкам все идеально. Значит, тут чистка полная, мойка. Чистка, мойка с химией. Мойка с химией, чистка. Потом ультразвук, еще чистка, если понадобится. Механическая, то есть для того, чтобы просто она была вся красивая, ровненькая, идеальная. Значит, здесь прирезаем фаски. Прирезаем фаски на клапанах, шлифуем фаски, меняем два клапана впускных, колпачки маслосъемные, делаем плоскость и все.